Проблема в жизни одна настоящая. Это вокруг люди храпящие. Едешь в купе, до Москвы расстояние, ночью наружу идет клокотание, будто внутри монстр засел. Выспался днем, сука, а в полночь запел. Или же дома муж накатил, как 3 октавы храпом влепил, что задрожали окна в подъезде. Жена по-любому в глаз хочет съездить. А если и стены худые в квартире, соседи храпящие на 3-4, мир превратят твой в дурдом. Уснуть не успел? Все, прощай сон. Или интим. Затеял с женой, храпом сбивает сосед весь настрой. Мир технологий высоких давненько. К изобретателям просьба маленько. Кто-нибудь сделайте пульт хотя бы, чтоб убавлять весь этот храп. Жить начать людям всем наконец. Ведь я и сам храплю так, что пиздец.